слышь меня из глубины времен. Ты мой родной, мой легендарный прадед, и с высоты на мир спасенный глядя, найди себя среди других имен. Я с гордостью встаю в бессмертный полк, ведь память о тебе для сердца свята, и помнить подвиг каждого солдата для правнуков победы высший долг. Горды за то, что вы принимаете в этой акции свое участие. Раньше, в те года, вы всегда были только на захоронениях, когда мы в братских захоронениях ездили в автобусах. А сегодня совершенно другое уже, более серьезное, более ответственное, потому что вы несете портреты, многие из вас, своих дорогих предков, прадедов. А это очень важно, всегда помнить о том, что они были на войне, что многие из них отдали своей жизни победе, потому что они знали, что своими жизнями они приближали победу каждый день, каждый час. А многие из ваших прадедов умерли уже после войны от ран, которых получили на войне. И я хочу вам пожелать всем хорошего настроения в этот весенний праздничный день, больше улыбок, хороших оценок. Уважайте старших, будьте всегда вежливыми, добрыми, когда увидите пожилых людей. Уступайте место им, это будет с вашей стороны самый благородный поступок. Будьте всегда счастливы, уважайте своих учителей, родителей, хорошо учитесь и будьте настоящими гражданами нашей великой России. Пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои. Но далекому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Прошедшие дорогами войны, я перед вами голову склоняю, дань уважения вам я отдаю за то, что вы не дрогнули в бою. Ваш героизм я славить не устану. Здравствуйте, уважаемые земляки, гости, наши любимые дети. Приближается День Победы, этот священный для нас праздник. Сегодняшняя акция «Бессмертный полк» говорит о том, что мы помним и всегда будем помнить о нашем старшем поколении, которое встало на защиту нашей Родины. Мы помним о том, что название этого полка – бесстрашие, честь и гордость. Будем помнить о них и всегда будем ухаживать за ними. Сердечно поздравляю с Днем Победы, желаю оптимизма, добра. Будьте здоровы, живите в мире. Моя прабабушка родилась в многодетной семье в деревне Курицы в 1918 году. Специальность до войны – связист. Служила в 268-м стрелковом полку санитарной роте. Была награждена медалями за оборону Ленинграда, за боевые заслуги, за победу над Германией. Мою прабабушку зовут Сафарова Мугуда. Во время войны она была медсестрой.
Она лечила и спасала раненых бойцов. Она была смелая и отважная. Я горжусь своей прабабушкой. Мой прадедушка Старовойтов Николай Игнатьевич, он мужественно сражался всю войну с врагами, дошел до Берлина. Там он встретил День Победы. У прадедушки много боевых наград. Мы сменяем сломленные времен, и мой родной, мой легендарный прадед, и с высоты на мир спасенный глядя, найди себя среди других имен. Я с гордостью встаю в бессмертный пол, ведь память о тебе для сердца свята, и помни сподвиг каждого сон. Победы высший дом, бессмертный пол, ты будешь жить в Италии, бессмертный пол, где рядом с нами. Пусть встанет строй народ моей страны, пусть помнят села, города, станицы, своих героев правильные лица, великого достоинства полны. Что слава их пережила века, что помнили об этом наши дети, что знали цену той святой. Бессмертный полк, ты будешь жить веками. Бессмертный полк, победы наши пламя. Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами. Бессмертный полк, бессмертный полк. Бессмертный полк, ты будешь жить веками. Бессмертный полк, победы наши пламя. Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами. Бессмертный полк, бессмертный полк. Бессмертный полк, ты будешь жить веками. Бессмертный полк, победы наши пламя. Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами. Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк.